Вітаю вас! Ми протягом року мандрували найрізноманітнішими куточками Донецької області, де ми лише не були. І сьогодні ми продовжимо нашу мандрівку, не виходячи зі студії. Говорити будемо про природне багатство Донецької області, регіональні ландшафтні парки. І сьогодні до себе у гості я запросила Олександра Олексійовича Кравцова, заступника голови Донецької обласної ради. І відразу хочу вас запитати. Скажіть, незважаючи на зайнятість, чи вдається вам бувати у наших парках? Іноді, звісно, я з задоволенням посіщаю наші регіональні ландшафтні парки, тому що вони розположені в живописніших містах Донецької області, і, на жаль, не багато про це знають. Але... К що більшому моєму сожаленню такі вас така можливість з'являється нечасто. Дякую вам. І ще один наш гість це Віталій Дмитрович Залевський, начальник відділу природно-заповідної території лісового господарства та біоресурсів департаменту екології та природних ресурсів Донецької обласної державної адміністрації. Вітаю вас! Скажіть, а у Дякую. вас напевно більше можливості є відвідувати парки? Так у робочих поїздках це напевно, буває. Бывают такие возможности посетить какие-то региональные парки по работе, хотя чаще это бывает, конечно, в отпуске, к сожалению, летом. То есть, когда появляется больше времени, появляется возможность приехать не спеша, посмотреть, походить, поизучать, понаблюдать, то есть получить удовольствие от посещения этих природных территорий, ну и вместе с семьей, конечно. Дякую вам. Взагалі відомо, що Донецька область це потужний індустріальний центр. Однак Донбас це не лише промисловий плацдарм нашої країни. Це географічна територія в унікальній степовій зоні з розкішними ландшафтами та різноманіттям рослинного і тваринного світу. І все це можна побачити у наших регіональних ландшафтних парках. І перш ніж ми продовжимо, я пропоную вам і нашим глядачам подивитися сюжет, який, власне, показує всю унікальність та різноманітність природоохоронної території Донеччини. Всік і природа існували як єдине ціле, Но з временем осознання цієї нерозривної связі утратилось. Сегодня во многих развитых странах эта проблема нашла отклик в сердцах людей, и там существует множество различных форм охраны и восстановления природных ресурсов. Одна из таких форм – создание региональных ландшафтных парков. Большинство людей знакомо с понятием «заповедник». А вот термин «региональный ландшафтный парк» совсем недавно появился в нашем обиходе. Чем же они отличаются от других природоохранных объектов? Разница между ними заключается в том, что наряду с охраной природно-заповедных территорий в обязанности ландшафтных парков входит создание условий для организованного отдыха, различных видов туризма и других видов рекреации в природных условиях с обязательным соблюдением режима охраны заповедных природных комплексов и объектов. В Донецкой области существует пять крупных ландшафтных парков – Региональный ландшафтный парк «Донецкий гряж» — это особое место, где абсолютно всех покоряет красота природных ландшафтов, величественность Саур-могилы и завораживают таинственные истории об этом крае. Совсем рядом, за чертой города Харциска, расположился парк Зуевский. Здесь мы можем услышать легенды, которые словно продолжают истории Саур-могилы. С давних времен эти места известны туристам и любителям природы уникальный природный комплекс и прекрасное место для отдыха, которое доступно практически всем жителям Донбасса. Это региональный ландшафтный парк Клебан-Бык. Он расположился в Константиновском районе, вдоль берегов Клебанбыкского водохранилища, в устьях речек Бычок и Кривой Торец. Изюминки парка Краматорский – это Белокузьминовские скалы, целинные степные участки, Лебединое и Молотарановское озеро. Региональный ландшафтный парк Миатида стоит особняком в списке всех парков Донбасса. Он служит примером для всех охраняемых территорий Украины. Парк находится на побережье Азовского моря, который можно назвать раритетом планетарного масштаба. Все парки очень разные по структуре, содержанию и истории, но одинаково достойны вашего внимания. Патриотизм начинается с любви к природе родных мест. Посещение донецьких ландшафтних парків на 100% процентів вас в тому, що нашу землю є за що любити. Я гадаю, що після переглянутого відео у більшості глядачів виникне питання: вже це справді у нас є на Донеччині? Але гадаю, що деякі все ж таки будуть планувати свої поїздки у парки, які більше їм сподобались. Скажіть, а взагалі, що стало поштовхом до створення регіональних ландшафтних парків? Я хочу сказати, що. Создание парков у нас, вот если мы будем говорить о парке, о одном из наиболее известных наших, наших парков, парке Миотида, оно относится к 2000 году. Этот парк был создан для сохранения уникальной флоры и фауны при Азове. И тогда предполагалось, что этот парк объединит все, все территории, прилегающие к Азовскому морю в Донецкой области, и, за исключением города Мариуполь. Это была очень интересная идея, и она нами была реализована. В результате появился вот такой прекрасный парк, который впоследствии стал национальным. А что до других парков, что можно сказать? Почему, власне, эти территории також внесли до природоохоронного фонда? Ну, если вот продолжить то, что говорил Александр Алексеевич, то, что была поставлена задача развивать природно-заповедный фонд Виктор Федоровичем, в дальнейшем, поскольку в Донецкой области сложились своеобразные условия хозяйственного использования территории. То есть, с одной стороны, это экологически нагруженный регион, с другой стороны, нужно охранять природу. То есть возникает такой вопрос. Поэтому создать большие по площади природные территории, типа природного заповедника, где ограничено посещение, режим для Донецкой области неприемлемо. Поэтому была выработана вот такая стратегия в конце 90-х годов о том, чтобы формировать многофункциональные природно-заповедные территории, в которых устанавливается дифференцированный режим. Метида в этом отношении была первым, скажем, парк, то есть большая по площади территория, где установлен дифференцированный режим. То есть выделяются участки, э, заповедная зона так называемая, куда посещение ограничено, и формируются рекреационные зоны, там, где специально для отдыха населения формируются специальные условия. Поэтому в 2000 году помимо Меотиды были созданы еще парки Клибанбык, Донецкий Кряж, парк Половецкая степь, маленький такой парк, который впоследствии был присоединен к Меотиде. Ну, якщо говорити о далі динаміки, в 2002 році був создан парк Зуєвський, в 2004 парк Краматорський, і в 2005 році маленький парк нашої області парк Славянский курорт, о котором не упомінули. Він знаходиться в місті Славянске, знаходиться в відділення Словянського городського совету. Ось вот така історія. Скажіть, а чи належним чином фінансуються наші регіональні парки і куди йдуть кошти, які виділяються на отримання цих природоохоронних територій? Безусловно, я хочу сказать, что парки на сегодняшний день мы финансируем, на мой взгляд, достаточно хорошо. В этом году на эти цели из областного экологического фонда запланировано направить 14 миллионов гривен. Эти средства идут как на текущее содержание парков. Сейчас в наших парках работают порядка 150 человек, которые представляет собой администрацию парка. В каждом парке есть в обязательном порядке отдел охраны природно-заповедного фонда, который, по сути, является внутренним правоохранительным органом в парке. И есть обязательно в парках отделы рекреации, которые занимаются организацией отдыха населения. Кроме того, мы в прошлом году мы приняли программу развития региональных ландшафтных парков до 2015 года и прогноз до 2020 года. Это документ, который мы в течение года готовили совместно с экологами. Депутаты Донецкого областного совета принимали в этом участие, специалисты областной государственной администрации. По сути дела, эта программа представляет собой наш стратегический план развития региональных ландшафтных парков в Донецкой области. И в соответствии с этим стратегическим планом мы финансируем и капитальные вложения. То есть мы в этой программе выделили приоритетные направления развития парков, которые финансируем. В частности, это создание визит-центров, это, скажем так, ремонт подъездных дорог к региональным ландшафтным паркам. почему Клюбанбык является наиболее посещаемым региональным ландшафтным парком? Потому что этот парк находится рядом с дорогой. И людям очень удобно добираться туда. К сожалению, в другие региональные ландшафтные парки, они, ну вот, например, если мы возьмем парк Зуевский, он относительно, скажем, расположен на относительном удалении от больших дорог, к нему нужно добираться проселочными дорогами. Вот. И это снижает, конечно же, количество посетителей. Точно ну, так, такая і же... кажучи... да, да, і така же точна ситуація у нас uh -huh. от, і з парком Донецький кряж. Це великолепний парк, е участок е Донецької степи, но дороги пока туди нет. Такої дороги, куди б могли потоком їхати туристи. Uh -huh. Скажіть, а найближчим часом щось планується от саме дорога. Наприклад, ми були в Зуїмському парку так, це того року. Однак важко туди дібратися. Не ну, кожен буде туди їхати. Програмою. развитие региональных ландшафтных парков предусмотрено строительство двух дорог. Это дорога к региональному ландшафтному парку Краматорский. Там мы планируем строительство визит-центра. И я считаю, что этот визит-центр, он, скажем так, не строительство, а мы там выполним капитальный ремонт существующего здания. И будет создан визит-центр, который, как мы, как мы думаем, станет примером для дальнейшего тиражирования, допустим, Других регіональних ландшафтних парках. От. Дорогу туди ми собирались построїти, і також дорогу собиралися ми построїти в регіональний ландшафтний парк Зуївський. Тобто, ну, по суті, це отремонтувати ті просілочні дороги, які к ньому ведуть. Скажіть, ось зараз вхід на територію регіональних парків він оплачується. Ну, звичайно, там символічно, але все ж таки потрібно платити кошти. Люди обурюються. Ну, їм це не зрозуміло, чому так, на природу, треба виходити ще й за гроші. Чим це було зумовлено? Ну, Во-первых, я хочу буквально одну ремарку додати. Олександр Олексійович сказав, що парки добре фінансуються. и, наверное, правильно было сказать, парки отлично финансируются в Донецкой области, потому что объем финансирования из областного бюджета региональных парков в Донецкой области, если не выше, то равен объему финансирования всех остальных парков региональных Украины, а их около 50. В этом заслуга Донецкого областного совета, поскольку он позволяет, так сказать, из бюджета выделять такие средства. То, что касается оплаты услуг, сегодня областной бюджет взял на себя фактически все затраты по содержанию и развитию парков, опять же, за счет средств областного бюджета. Но специальным постановлением Кабинета министров, администрациям парка предоставлено право оказывать платные услуги, определенный перечень, в том числе получать средства за посещение парка, за уборку мусора, за фотографирование, экскурсий, то есть за все. Эти средства достаточно мизерные, то есть там 5 гривен, 10 гривен, там 15 гривен за проведение экскурсии. Эти расценки все установлены, они согласованы. И фактически те средства, которые парк получает собственные за счет платных услуг, он их потом тратит на охрану природы. То есть эти средства не изымаются в бюджет, остаются в распоряжении парка. То есть парк получает, скажем так, дополнительное финансирование для того, чтобы благоустраивать территорию, приводить ее в порядок и в первую очередь охранять те природные комплексы, которые находятся на территории парка. Поэтому вот, вот, вот такая вот получается. Если можно добавить, я хотел бы сказать, что два основных столпа, на которых вот деятельность парков осуществляется. Это собственная природоохранная деятельность, охрана природы. И рекреационная деятельность. Рекреационная деятельность – это, по сути дела, организация взаимодействия человека с природой в рамках вот этого парка. И вот эта рекреационная деятельность, она может и должна быть хозрасчетной. То есть мы сейчас, скажем так, выделяем определенные средства паркам для того, чтобы они организовывали места отдыха. Но впоследствии эксплуатация этих мест отдыха, она, безусловно, должна приносить парку доход. И мы, в общем-то, ну, вот для тех парков, как я уже сказал, вот парк Либонбыка, это наш наиболее посещаемый региональный ландшафтный парк, они собирают, в общем-то, неплохие суммы за посещение парка, и люди платят. И не считают это чем-то.